Марина Анатольевна очень грамотный врач, медицинский работник и побольше таких добросовестно относится к своей работе, человеческий подход к пациентам, отзывчивая, добрая. Очень рада, что попала к ней и что наблюдаюсь в ней. В Марине Анатольевне сочетается удивительным образом и профессионализм, и человеческие качества. Марина Храпова мечтала связать свою жизнь с медициной со школьной скамьи. 9 лет работы в женской консультации горбольницы номер 2, куда пришла работать после окончания Кемеровского колледжа, пролетели как один миг. За эти годы Марина Храпова приняла тысячи пациенток, и каждая из них всегда находила свой подход. Ведь медицинский работник, тем более акушер, должен быть еще и хорошим психологом. Марину Анатольевну знают и уважают многие жительницы поселков Новый Городок, 8 марта, Черта и Бабанакова. Часто звонят домой, спрашивают совета, делятся сокровенным. Пришла она к нам молодым специалистом, сразу показала себя очень энергичным человеком. За все эти 9 лет, которые она у нас проработала, о ней только положительные отзывы, очень отзывчивая, добрая, пациенты ее любят, особенно беременные. Добрые, отзывчивые, всегда доброжелательные к пациентам, к сотрудникам, любящие свою профессию. Можно сказать, уже профессионал своего дела. Советы у молодой коллеги нередко спрашивают даже более опытные сотрудники женской консультации. Профессионал в своем деле, мама 2 детей, Марина Анатольевна на все находит время и силы. У нее 2 ребятишек, она совсем с этим справляется. У нас очень энергичный человек. Я думаю, что в будущем будущее у нее очень будет хорошее, перспективное. Она на этом не остановится. Сейчас, когда в распоряжении врачей, помимо профессионального мастерства, самое современное оборудование, стало намного легче и интереснее работать, говорит Марина Храпова. По программе модернизации женская консультация пополнилась аппаратом КТГ, с помощью которого можно прослушать сердцебиение и активность плода, камерой для стерилизации и комплектом инструментов, а также другой современной медицинской техникой. Осваивать новое всегда интересно, но это не главное. Главное в моей работе – это благодарность наших женщин. А с благодарностью к своему семейному доктору, так любя пациентки называют Марину Анатольевну Храпову, беловчанки приходят ежедневно.